Слышишь стук в подвеске? Это уже не норма, и большинство просто ездит дальше, потому что машина едет и кажется, ничего страшного. Но стук просто так не появляется. Чаще всего это стойки стабилизатора, втулки или шаровые. И вот в чем проблема. На слух ты не поймешь, насколько все серьезно. Иногда это мелочь, а иногда дорогой ремонт. Вот простой момент. Если стук усиливается на кочках или при повороте, это уже повод проверить. Но это только первый признак. Есть способ быстро понять, что именно стучит у тебя. Без подъемника за пару минут. Я подробно показал, как это проверить в посте. Ссылка в профиле.